Сьогодні весняний кубок він проводиться і він вдався, тому що в сьогоднішній приймуть участь приблизно тисячу 1050 п'ятдесят спортсменів. Такої кількості спортсменів останніх два-три роки у нас не було. Я хотів би нагадати сьогодні і нашим лідерам в дзюдо про те, що. Конкуренция росте, хай вони сегодня дивляться на юных спортсменів, які завтра можуть зайняти їхнє місце. Українське дзюдо в мире занимает Ну, не ведущие, но, скажем, но ну, очень стабильные позиции, потому что ни один гран-при, гран-слэм не обходится без призеров и медалистов со стороны Украины. Это говорит о том, что у нас есть своя школа, и мы, скажем так, не пользуемся там особенно там приглашенными там спортсменами и так далее, и тому подобное. И на тех скромнейших бюджетах, которые у нас есть, мы развиваем дзюдо на достаточно серьезном уровне. То есть я могу сказать, что Украина по своим результатам ну, постоянно гремит на всех этих соревнованиях взять недавние победы того же Якова Хамо, там, Георгия Зантарая, Артема Блашенко. То есть ребят, которые действительно, Светлана Еремки, Ирина Кинзевская, всех ребят, которые у нас уже на сегодняшний день практически попали на Олимпиаду, я могу, могу сказать, что та работа, та постепенная, скажем, здесь работа, которая идет, начиная с подобных детских соревнований и заканчивая взрослыми чемпионатами, она делается не зря. Поэтому сохраняет нашу школу и нашу особенность. Спортивный клуб «Япон Киев» проводит восьмой всеукраинский турнир под зюдо. Это традиционный турнир в Украине. В этом году на турнир съехалось больше 800 участников из 21 региона Украины, а также Республики Беларусь и Молдовы. Я очень люблю дзюдо. Этим спортом я уже увлекаюсь больше пяти лет. И мне очень нравится дзюдо. Я бы хотел бы у нас будет в апреле чемпионат Украины. Я бы хотел бы выиграть чемпионат Украины и отобраться на Кубок Европы. Также я бы я хотел бы сейчас выиграть турнир. Это считается один из самых престижных турниров в Украине.